Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Добрый вечер. О чем общаетесь? Мы с общаемся. Ну давайте обсудим с вами, задавайте вопросы. Меня интересует, как вы видите, скажем, будущее кризисистического украинца. Как я вижу свое будущее? Будущее без войны, будущее, где украинский народ уже давным-давно решил, что они хотят быть частью Европейского союза. Вот, будущее в стране, которая развивается, которая лидирует в производстве военного вооружения, вот, которая лидирует в производстве интернет-технологий, искусственного интеллекта и так далее. Вот как я вижу. А это... Планы и, и фантазии. фантазии. Это то, что сейчас уже происходит. Сейчас происходит, то есть это планы. Украина является одной из тех стран, которая занимается развитием интернет-технологий. Личный кабинет украинца под названием ДИЕ является самым сильнейшим приложением цифровизации во всем мире. Это во-первых. Во-вторых, по поводу вооружения. Украина занимается производством своего личного вооружения. Это ударные дроны, бронетранспортеры. Это ударные надводные дроны. Это реалии, которые происходят сегодня. Поэтому по поводу я, фантазии, слышал, слышал я закончу и будете говорить. По поводу фантазии обращайтесь к президенту своему, который вчера заявил, что Беларусь разработает свой личный бульбафон. Вот это фантазия. Как и трактор, на котором он разогнался на 220 километров. Вот. А также, как и свой личный автомобиль, Бульбобиль, которого по сегодняшний день не существует. Вот это как раз таки фантазии. Я просто слышал, скажем, вы рассказываете про военные технологии, которые развиваются на Украине. Была такая информация, что на каком-то производстве, то есть Украина решила производить свои минометы, то есть и им пришлось свернуть производство, потому что они не смогли разработать ствол для миномета, точнее сделать. Как вы думаете, почему? ссылайтесь мне на ресурс, скиньте ссылку или назовите ресурс, чтобы мы сразу проверили ваши слова. Давайте, найдите сейчас в интернете, назовите мне источник из заголовка. Я слышал, я. То есть вы, считаете, вы, считаете, что, можете, вы Вы можете идти дальше. Слова, которые человек не может подтвердить, меня не интересуют никаким образом. Поэтому вы или не занимаетесь враньем и манипуляциями вот, и продолжаете разговор, ссылаясь на что-то. Или сразу туда, куда крейсер Москва пошел. В известное направление. Поэтому возвращаемся сейчас с вами к чему? К конструктивному разговору. Вы только что да. ссылались на то, что Украина не сумела сделать ствол какому... к миномету. Ссылайтесь на ресурс. Да, да, к миномету, да. Ссылайтесь на ресурс. Ну, в данном случае, то есть это я слышал, да. Дальше не интересует. Вы считаете, что это в То, что вы слышали, дальше не интересует. Следующий вопрос. Ну, такой вот вопрос. А Как вы считаете, а, сколько а, производств то есть, было построено во время Советского Союза, то есть на Украине, сколько было построено после последние 90-е На территории Украины производств в плане военного, военной промышленности? Ну, вообще, то есть, любого, любого завода, сколько было построено есть, заводов?

Тут 1991 -го года при Советском Союзе было построено свыше 10 тысяч, при Украине было построено свыше 1 тысячи. Почему же такая разница в цифрах? Потому что те производства, которые были построены во время Советского Союза, они по сегодняшний день, некоторые продолжают э, развиваться, модернизироваться и работать, некоторые действительно были или разграблены, или же проект закрылся. Что в принципе неудивительно. Потому что после распада Советского Союза в Украине действительно большое количество производства было закрыто. Но мы не превосходим Россию, которая закрыла 80 тысяч предприятий. Лишь начиная с 2000 года. А, ресурс. ресурс, любой ресурс, пишите, в России закрыли 80 тысяч предприятий. Перегляд, сейчас пишите. Любой ресурс предоставляет эту информацию. Ну, я посмотрю. То, что вот вы сказали в Украине, то есть, как бы было, как бы порядка тысячи то есть, э э э ну, было порядка тысячи то есть, заводов. А, а это какой. -то? Это ресурс какой? Любой, любая да, компания, конечно. которая на территории Украины открылась, она делает отчеты. Где и что она построила? Ну, Назову вам на... несколько компаний: это Укрпочта, это Новая Почта, это подразделение Новые Моторсичи, это подразделение а раньше, военной, раньше, раньше, раньше военной было, этом, я, это подразделение военной промышленности, это подразделение, ой, подразделение, Это также предприятие новых предпринимателей, которые вошли на украинский рынок и продолжают его развивать. Все это можно найти также в интернете. Ну, я слышал где-то там 17-18 год Порошенко там, э, то есть тоже там, ну, выступал где-то там в Евросоюзе на каком-то парламенте, то есть вот, у него была задача рассказать, сколько э, заводов там, предприятий было открыто на, на территории Украины, ведь, вот, в 19 году, года. И там что-то шла цифра порядка там, ну, 100 предприятий. А, причем 90% из этих предприятий, то есть предприятий, сельского хозяйства были. Украина является сельскохозяйственным государством. Это, во-первых, и это никто не скрывает, это ее, ее, главное направление до 2022 года. Вот. А по поводу вот этого интервью, по поводу 100 предприятий, ссылайтесь на ресурс. Открою сейчас, прочту. <просу> <просу> <тысяча>. Подождите, ссылайтесь <просу> на ресурс, ну, я там, его открою. Давайте откроем этот ресурс. Назовите мне его. <просу> <просу> не, <просу> тысяч, вот, назовите Эту мне ресурс, где предприятий. Эту информацию вы можете найти, открыв Сайт любой компании, которая занимается производительностью на территории Украины. Новая почта. Это первая, первая компания. Другая компания, это военная промышленность. Некоторые источники открыты, некоторые, понятное дело, что во время боевых действий источники закрыты. Это все можно найти в интернете, если поискать. Тот же, тот же самый Порошенко и его предприятие «Рошан». Вот их очень большущее количество на территории также. Укроют. Ну я знаю, там машин было много в России. То есть Это также является да, предприятием, которое было открыто. Да. Ага. Ну да. От... Я задам вам вопрос. На территории Беларуси я вижу, что вы из Беларуси. Назовите да. мне, пожалуйста, сколько предприятий было открыто и что они ну, произвели. К сожалению, к сожалению. Я знаю, что у нас ну, очень много было не закрыто, есть. Я задаю вопрос по, по поводу открытия. Открытие, Открытие? Я не знаю, честно скажу. Да. То есть вы интересуетесь Украиной намного больше, чем интересуетесь Росси... чем ну, да. интересуетесь Беларусью. Да. Только да. вот нужно да. лишь одно понимать. Государство, которое развивается, оно дополнительно открывает предприятия, потому что технологии, а также продукция с каждым да. годом усовершенствуется. Помимо этого дополнительно что-то новое выходит. Ну, так я понимаю, как говорил Лукашенко, сторона ферма, она не нуждается в процветании, вот, она будет дальше страной фермой под руководством Бульбафю. В этом вы, в принципе, правы. Вам не нужно что-то открывать. Вам все построено. Ну, насколько, насколько я знаю экономику, да, по-настоящему процветание определяется, то есть, количеством закрытых предприятий, количеством, закрытых У нас ну, ну да, у нас, может, не сильно, сильно много было открыто, открыто было то, есть, было, то есть, но у нас как как бы, количество закрытых практически не сильно высокое, в отличие есть, от Украины, где были закрыты десятки тысяч, а открылось несколько сотен. Сколько предприятий закрылось в Беларуси? Так, в Беларуси, вы говорите, десятки, да? Но, ну, на Украине, да. Порядка несколько тысяч на Украине, Украине было закрыто. Так, в Украине закрылось тысячи предприятий но ну, это такое про десятки тысяч можете дальше рассказывать сказки но а, полторы вот сколько, по поводу сколько, сколько, сколько. Вот по поводу беларуси сейчас попытаемся найти так беларуси предприятия которые были закрыты так что там Бульбафер, он что-то там рассказал так Forbes ничего не пишет ну, начиная с 2020 года тысячи ушло предпринимателей. Предприниматели, но не предприятия. Ну, это понятно. Лукашенко они не нужны. А, вот. В Беларуси лишь за 2021 год закрылось 2100 предприятий. А вы говорите... Это какие десятки? названия? названия десят, десят, да, в данном случае, я да. думаю, то есть вы, скорее всего, тут, предприятия, то есть это предприниматели. То есть предприниматели, Предпринимателей ушло 13 200 человек. Вот. Сколько, то Это вы... самое, самое крупное предприятие, предприятие из тех, кто было закрыто? Ну, ну крупное. Я вам, я вам назову лишь те предприятия, которые действительно закрылись. Крупные они или не крупные, это не играет роли. Но, ну, самое крупное. Нет, как да, играет. То есть, не играет нет, никакой человек, роли. Человек, человек, Мы который, обсуждаем человек, с вами человек, тему городу. закрытия предприятий, а не тему значимости нет, этих нет, предприятий. Да, не, цель, не, нужно заказать, манипули... не нужно заниматься манипулированием. Я очень прекрасно знаю... О чем мы с вами начали общаться и не нужно сейчас прыгать. Какие предприятия? Давайте так, крупные предприятия, которые закрылись в Украине. Нет, мы ]暖ox. сейчас найдем какие. Так, слушайте, э -э Кубитак железобетон, есть у вас такое? Ой, точнее, было у вас когда-то такое? Кубитек железобетон. Был. Закрылся. Сколько, С... человек, сколько человек было уволено? Сапотекс. Был. Сколько закрылся. Сколько Дедушка, вы, видимо, пытаетесь сейчас убежать от своего вранья. Да. Меня нет, не интересует делал, делал, Алло, дедушка не Меня вопрос, не интересует как, как Значимость предприятия Не интересует количество сотрудников Уволенных Я предоставляю вам о, тот факт Я предоставляю тот Я предоставляю тот факт О котором мы общаемся Сколько предприятий было закрыто и какие А не их значимость и количество сотрудников Трепел М -э -э «Сапотекс», «АОИ Логист, Логистик Парк», «Еврокэш Групп», «Современный художественный театр», «Миран Парфюм», да, «Кубитек», «Железобетон», «Биоваст Лида», «Первая шоколадная компания», «Лошицкий завод Агромаш», «Альтерсолюшнс», «Брест Оптимал СЭ» и так далее они закрываются, и ваша вранье о а десятках предприятий, которые закрылись, это, во-первых, вранье, а второстепенный вопрос, который ну, да, да, случай, от вашего вранья, людей это второстепенный вопрос о значимости и количестве и людей и людей Я было уволено, закончил, теперь можете говорить, приезд. я вас выслушаю, не буду делать так, как вы, не буду перебивать, говорите. Меня Но, вот интересует, сколько, интересует, сколько человек потеряло работу, то есть на Украине есть, в процессе развала, то есть украинских предприятий, и, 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 по, и получило новую работу. И сколько человек было, потеряло работу то есть, в Беларуси, то есть, и получило новую работу в процессе создания нового Сотни тысяч на территории Украины и сотни тысяч на территории Беларуси. Что так как не по не сегодня? сегодняшний а. день в Украине, а также на территории Беларуси есть процент безработных. Если есть процент безработных, в таком случае это означает, что люди не могут или же найти работу по своей профессии, вот, или же их не устраивает зарплата. А случается это после того, когда человека, человека увольняют, или же прекращает существование какое-то предприятие. После 2000, 2020 года из Беларуси лишь уехало сотни тысяч человек, которые имели свой бизнес. Которые Украине, Из Украины сколько уехало? Украины уехали из-за войны. Вот. Это две разные вещи. Из Украины выехали, выехали миллионы. Я а вас не слышал. с Беларуси. Вы я себе звук. Я себе, звуки... Вы себе, я я себе я звук, звук не выключил. Это вообще. Вы выключили себе звук. Я еще раз говорю. Я... Давайте посмотрим, я выключил я звук или не выключил? Я, я вас не слышу. слышу. Да, давайте. Сейчас мы посмотрим. Выключил. Слив, слив, я понял. А ну, смотри. Из Украины выехали, выехали миллионы. Я вас а с Беларуси? Я, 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 я себе вас... звук не выключил. Наушнички вставь. Наушнички. Наушнички. Наушнички, вот так вот. С штекера, давай. Не сливайся. Что там? А в 2020 году... А они... в дв... 2020, не... 2020 году про с Но... Беларуси не можно говорить, да? Сразу на бутылочку и... Туди, где політ Правильно, да? Все, присіл? Пиз... Я вас не вийшов. Бульбадон тупо взяв і включив сливний бачок. Тому що обговорювати події бульбадонів. 2020 року це досить некомфортна тема. Чому вона некомфортна? Тому що ну, вона заборонена білоруською владою, а саме Бульбашенка. От і в принципі, який пробував маніпулювати протягом всієї всі розмови, придумуючи різні історії, але ну, це не виходить. А чому общаються? Я за що даже не знаю, просто обстановка на Україні. задавайте вопросы, обсудим с вами. Что вас вот ну, У нас тут информация да. интересует. Что у вас у вас информация по поводу Покровска или Угледара? Я, я имею вы... на линии фронта. Вот, вот я вы... виду. На территории, на территории Донецкой области российские, Федерации, российские войска по чуть-чуть продвигаются. Вот украинские mm -hmm. войска по чуть-чуть отступают и делают все, чтобы уничтожить. Скажите, а в чем причина, я вас перебью, а все причина что, что украинские войска, украинские войска отступают. отступают. Почему, почему они отступают? отступают? Причина в том, что нужно на данный момент больше всего убить. находиться нет, все, время, нет, время, находиться Уступает, все время на одной и той же самой позиции, куда прилетают кабы, куда прилетает артиллерия или же дроны невозможно, потому что война, ее вид войны вот этот он изменился за последние два года. Вследствие чего находиться в каких-то укрепленных позициях все время не получается. И впоследствии, а в чем и, впоследствии войска, и впоследствии войска отступают, чтобы не а сбрасить количества своих же бомб. А чем, чем причина отступления? Я же только что Только что же вам ответил? За два года война изменилась. На данный момент прилетают как со стороны Украины, так и со стороны России авиационные бомбы. Прилетают дроны, а также артиллерия. Все больше и больше появляется у одной и другой стороны точечного Конечно, вооружения. Пожалуйста. Которое Если предназначено для того, чтобы уничтожить укреп района. после чего войскам пользуюсь. после разрушения района нужно отходить по чуть-чуть. Вы можете спокойно противоположить. Против я спросил, вы сказали, авиационные бомбы у страны России и страны Украины. А есть а у вас авиационные бомбы? Да, сейчас вам... Бомбы. сейчас вам... Сейчас надо... Есть? Сейчас вам скажу. Авиационная... Бомбы, бомбы. Украины. Да. Да. Которые но могут, скажем так, их самолет поднять. поднять. какой самолет, не знаю, какой, конечно. Но поднять его вот эти бомбы. Так, э, J-C-O-W, авиационная бомба. Ну, а что, проекте, бомба, правильно? Ну, я думаю, если вы умный человек, тогда вы должны были понимать, о чем я говорю. Шахеды говорю, ну нет... Смотрите, ну не Украину, Не нужно Шахеды также не являются частью российского производства. Так как Скажите, технологии, так и какие оборудование полностью иранское. Да, есть... Шахеды есть. У вас есть у нас есть самолеты F-16, которые наносят удары. У нас есть. У нас есть. У нас есть сушки, которые наносят удары. Уже не летают, Уже тоже не летают. Я уже ответил. Слушайте, тогда давайте, возможно, вы сейчас загуглите последние удары авиационными бомбами по позициям российских. Давайте пишите. ВСУ нанесли удары авиационными бомбами Дабл по позициям российской армии. Где? Ищите, где? ищите, ищите, ищите. Курская... Курская... Курская и Донецкая Курская... Я не люблю ляпать. Я закончу и будешь задавать вопросы. Если ты будешь ляпать, разговор, разговор не получится. Потому что после этого не не ты будешь задавать следующие вопросы. Еще раз тебе говорю. Пишешь сейчас в гугле... ВСУ нанесли удары с авиабомб GSOW по позициям российской армии Донецкой или Курской области. Нет таких бомб, что вы сказали. Их нет таких. таких. Вы придумали. Я уже закончил. Можешь ну, дальше воображать. Вы придумали такие бомбы. Их нет. Вы цифры, эти буквы, их добавили. Вы просто выдумали. Понимаете? Вы не знаете ни о чем. Зачем врать? Вы брали? думали, не знаете. Единственное, вы не знаете, какие вы еж... нанесли ударов, Вы совершенно не знаете. Вообще просто не просто не знаете. Ты будешь тараторить или же мы проблему. будем обсуждать по фактам. Еще раз себе заграница. говорю. Еще раз волосы. себе говорю, не ляпай. Сейчас заходишь в Яндекс. И, волосы и, волосы заходишь волосы волосы сейчас волосы в Яндекс да? и пишешь. В, волосы волосы не волосы ляпай, волосы говорю тебе раз. Обсудим тему авиационных бомб. А Возвращаемся к твоему вранью. Ты утверждаешь. Я не люблю, когда какая-то все время перебивает и ляпает. Ты хочешь обсудить что-то или не хочешь, Иван? С тобой невозможно. Ты все время сама. перебиваешь, ляпаешь и уходишь от темы. Ты хочешь обсудить тему авиационных бомб или не хочешь? Да, с тобой, тобой... невозможно. Еще раз, ты хочешь обсудить тему я... авиационных бомб? Не, не сливайся, я вопрос да простой. Российский блогер.